Ну что ж, ребята, наконец-таки я дождался дисплея для вот этого Samsung. Здесь у нас битый дисплей. Не стал я мелочиться, ну точнее я искал отдельно дисплей, искал донора не нашел. Но мне повезло, я нашел модуль, полноценный вот такой вот модуль, на Алиэкспрессе заказал. Сейчас отложу эту в сторонку, потому что этого нам уже тупо не нужно. Все, что нам нужно, это вот эти вот детали. Сама плата непосредственно. Аккумулятор у нас, вот новый аккумулятор вот такой вот. Он на 5000. Его будем ставить, потому что старый, ну старый тоже можно использовать, но он уже все объем меньше. Соответственно, вот она пришла, наша модульная часть. В таком кейсе. Удобный кейс, кстати. Хорошо так запаковали. Вот он модуль. Так. Аккуратненько. Модуль, в принципе, идентичный. И даже ничего дополнительного здесь не нужно. Здесь, наверное, даже не нужно вот этот шлейф, потому что он у меня вот отдельно лежит. Я его отстегивал. Вот он. Поэтому его можно обратно вот сюда пристегнуть. И забыть про то, что он вообще отстегивался. Здесь уже все есть. Оловс. В общем, вот такой вот дисплей пришел. Точнее, модуль. Здесь пленочка. Все работает. Сейчас буду устанавливать, собирать и будем смотреть, как он вообще, в принципе, себя покажет. Поэтому погнали.